Всем привет! Решил все-таки поменять гидрокомпенсаторы. Стук гидрокомпенсаторов у меня так и не пропал. Перед этим я промывал масляную систему, менял масло, менял масляный фильтр. Проблема не ушла. Затем я открывал крышку клапанов и пытался продавить гидрокомпенсаторы. Гидрокомпенсаторы оказались наполнены маслом и подозрений никаких не вызвали. Ну и последнее, я померил давление масляным манометром. Давление, я не скажу, что прям очень хорошее, но в пределах допуска. Я не знаю, поможет замена гидрокомпенсаторов или не поможет, но будем действовать методом исключения. Если не поможет, будем думать дальше. Гидрокомпенсаторы взял фирмы Ина. Вот номерок, вот сами гидрокомпенсаторы. И прокладочку под клапанную крышку. Снимаем клапанную крышку и ослабляем ремень ГРМ. Так, теперь у меня вот такой ключ. Крутим коленвал и выставляем метки. Выставляем все по меткам. Ставим 0 на маховике и метку ГРМ. Метка может быть как с внутренней части, так и с наружней. Вот здесь вот. Кто боится сбить зажигание, можно подвязать стяжками ремень ГРМ или проволокой подвязать. Затем ослабить ремень ГРМ, открутить вот этот болт, снять шестерню вместе с ремнем и подвязать куда-нибудь вот здесь в натяг. Я лично буду снимать распредвал вместе с шестерней. Значит, надо ослабить вот этот прижимной ролик и снять ремень. Берем ключ на 15 и ослабляем ролик. Ослабляем ремень, снимаем. Все, можно откручивать распредвал. Так, у меня головка на 13. Начинаем постепенно, плавно, как бы вот так в натяг откручивать гайки, чтобы ничего не сорвать, ничего не провернуть. Откручиваем крест-накрест. Снимаем распредвал. Ну вот наши гидрокомпенсаторы. Попробовать еще продавить. Ничего не давится. Теперь достаем старые гидрокомпенсаторы и раскладываем их в том же порядке. Кто его знает, может быть, опять их придется на место ставить. Первый, второй, ну и так далее. Старые гидрокомпенсаторы на всякий случай все подписал. Если причина в них, то я их потом буду разбирать, смотреть, как говорится, искать причину, в каком гидрокомпенсаторе и что в нем сломалось. Вот так выглядят новые гидрокомпенсаторы. Видно, ни задиров, ничего. Вот для сравнения старый. Не знаю, может быть, дело и не в гидрокомпенсаторах, может, дело в распредвалу и так далее. Но, тем не менее, у меня машина уже 12 лет,
и я гидрокомпенсатора не менял. В любом случае надо менять. Ставим новые гидрокомпенсаторы. Ну и последний. Иди сюда, дорогой. Теперь смазываем постели и укладываем распредвал. Кто вместе с шестерней снимает, надо посмотреть, чтобы сальник хорошо сел, ровно. Теперь можно смазать шейки. Оп. Теперь ставим крышки на место. Я их уже внутри смазал. Берем вторую. И так все по порядку одеваем. Равномерно затягиваем. После того, как все крышки закручены, берем динамометрический ключ и усилием, по-моему, 20 нанометров протягиваем все гайки. Так как такой ключ не очень часто используется, я купил простой, недорогой. По-моему, рублей 800 он стоит. Так, затягиваем. Достаточно. Достаточно. Так, ну все затянуто. Ключ может быть не такой уж и точный, но это все-таки лучше, чем рукой. Когда рукой тянешь, кажется все время мало, и можно сорвать резьбу, или потом, когда надо будет откручивать гайки, можно вообще сломать шпильки. Старые гидрокомпенсаторы положил в коробку, буду с ними разбираться потом. Выравниваем метку. На маховике поставил 0, не знаю, видно или нет. Метку ГРМ тоже совместил. Бегунок смотрит в район риски. Затем надо будет подкорректировать угол опережения зажигания. Когда все метки совместили, одеваем ремень ГРМ. Ролик натягивается по часовой стрелке. Многие ошибочно думают, что наоборот. Так, натягиваем примерно, чтобы ремень разворачивался на 90 градусов. Вот таким образом. И затягиваем. Сейчас сделаю один оборот коленчатого вала ключом. Посмотрю, как будет все двигаться. Поставил новую прокладку. Сейчас поставлю клапанную крышку и будем проверять. Двигатель стал намного тише работать. Иногда проскакивают такие небольшие щелчки, но я думаю, возможно, приработаются. Ну вот и все, друзья. Пишите свои комментарии, ставьте лайк, если видео было полезным. Всем пока!